Вже лунала цього тижня інформація про те, що розпочали росіяни цю лютню компанію. От, зокрема, в у Харків говорили про те, що Росія розгорнула наступ у Харківській області, і бої точаться за стратегічно важливі липці та Куп'янськ-Вузловий. українські сили оборони стримують, але ворог, не припиняє прориву. Повідомляється, що ну якби липці це мають стратегічне значення через своє розташування на висоті, що дозволяє контролювати підходи до Харкова. От а якщо говорити знову ж таки. То їм тобто себе Куп'янськву зловив, враховуючи знову ж таки елеманський напрямок. Роман Григорович, чи бачите ви на сьогоднішній день реальну загрозу для цього регіону? Ну, угроза однозначно є. Рядом з Харковом там, через 30 кілометрів в Росія, а Липці вообще рядом. То есть, а там еще 7 тысяч километров тыла российского. Понятно, что угроза будет Харькову, Сумам, Чемнигову, то есть всей приграничной восточным областям Но угроза, она, она как минимум 300-400 лет это есть. Ничего нового, так сказать, с этой угрозой. Наступательные операции россияне будут от с летней компании. Да, говорят, что она типа уже началась. Ну, снова началась. Я бы поспорил. Почему? Потому что Основные силы российские пока еще находятся на глубине, ну грубо в 100 километров, где-то 50, где-то 150, но в среднем вот э, армейская и дальше глубина. Они еще их не подтянули. Подтянут, ну оптимальный вариант надо подтягивать чтобы сейчас на данный момент, когда, когда очень много дронов, э, сразу вступать в бой. То есть не то, что там э, вышли, расположились и ждем команду Алга. Это только тогда можно, если будет остановлены боевые действия, будет оперативная пауза. Тогда, конечно, можно вообще на ноль выходить, развернуться, порассовывать все по погребкам и во время команды начать все, сразу все отправлять на наши головы. А реально, конечно, будет определенное противодействие. Я не думаю, что мозгу хватит подыграть Путину с оперативной паузы, дать возможность ему все перетащить на ЛБС. И Путину тогда придется вот, вот все скупленные силы, средства, которые на 100-километровой глубине сейчас есть, специально не привязывайтесь к километрам, словам они на разных местах, но их еще нет на ЛБС. Потому начнется летняя кампания, это когда тылы противника подтянутся на выполнение боевых задач. Сейчас идет общая работа, она такая рутинная, я бы так сказал, по всем направлениям, начиная от Кингусской косы до тетки, на не просто так это говорю. То есть вся, все полторы тысячи километров фронта в горячем состоянии, но это еще не летняя кампания, как таковая, а мощная наступательная. Она еще впереди. Она может завтра начаться, она может быть там через неделю начаться. 1 июня или 22 июня она может быть начаться, когда подтянутся тылы. В любой момент может дать команду на выполнение такого рода действий. Но заходите, если не будет оперативной паузы, а я надеюсь, ее не будет, заходите, они будут сразу. В бой. Ну, то есть, двигаться там с глубины армейской и сразу выходить на выполнение задачи без разворачивания, то есть, выходить на, на, на наши позиции. Ну, оптимальный вариант, исходя из противодействия дрона, по крайней мере, на, на, на данном этапе. Потому к этому надо готовиться. То есть э, готовятся к тому, что в ближайшее время россияне начнут движение. Тем более движение начнется, ну, по классике. Арт-подготовка, ракетная подготовка, авиационная подготовка. То есть это будут серьезные атаки по тылам, по нашим, по, по железнодорожным развязкам, по снабжению, по логистике по нашей, для того, чтобы дать возможность там, наступательным операциям развернуться на тех участках, которые будут определены. Ну, то есть это, это мы обозначимся однозначно. Вот как сегодня там 300 дронов летело, вот будет то же самое, только могут лететь там 500 дронов, две сотни ракет, полторы там, допустим. Естественно, с артиллерийской подготовкой вдоль линии Балсовского Она будет такое обозначение, будет понятно. Это вот тогда можно сказать, ну вот началась летняя военная экономика. Хотя тоже такое размы, размытое понятие. Харькову, Харькову, конечно, вот почему Харькову тяжело на данный момент, потому что он практически находится на острие этих любых наступательных операций. С тех же Валуек подтянуть Купинскую, ну там сколько, 50 километров, подтянуть Купинскую достаточное количество сил, средств, это большой такой серьезный военный хаб, железнодорожная развязка, примерно такая, как Купенск-Узловой они почему двигаются на Купянск, купянск узловой, им надо лиман. Лиман нужен для того, чтобы подойти к левому берегу Северского Донца, уже севернее Славянска, Краматорска, Дружковки и Сиверска. А для того, чтобы выдавить нас с Луганской области, сиверско белогоровское направление. Они же с Лисичанска выдавить не могут, там в Григоровку пытаются долбиться, но тяжело уже давно сдолбились. То есть, а вот с севера подойти, со стороны с левого берега Северского Донца, да, это с точки зрения логики, она есть однозначно. Они сейчас будут, они сейчас будут рваться на лиман. Последние атаки в сторону Купинска, в сторону Торского были атаки, конкретно это вопросы лимана. По-моему, уже объявили Наши, наши Военно-гражданская администрация Эвакуацию из лимана Ну, по крайней мере, стартовую так называют То есть правильно делают, кстати Правильно, потому что лиман уже получается С левого берега оскола С левого берега северского танца в таком кармане Потому чтобы потом Не бежать и не плыть через оскол В, в плавь То лучше сейчас сразу уйти То есть предполагая эти удары Липцы это такое растянутое понятие да, они будут пытаться там на Харьков выходить со стороны Лицов, но понимая бесперспективность этих этого направления, пошел упереться в Харьков, в харьковские постройки, допустим, завязнуть в них как в Волчанске смыслаш нет никакого. Скорее всего, если Харьков будет браться под под допустим контроль какой-то, пытаться россияне, они будут идти с севера-запада, то есть со стороны Ахтырки выходить на запад Харькова с полуокружением. То есть перерезать им надо будет трассу на Ахтырку-на-Сумы и перерезать трассу на Киев. То есть это обход Харькова с северо-запада-запада. -запада. Вот это с точки зрения... Ну, они там и кучкуются сейчас, там россиян где-то 1150 развернуто, от, грубо от, Сим, от э, Сейма до Северского Донца 1150. То есть вот это вот... Армада российская, она может где-то скучковаться и двинуться там на Ахтырку или вот туда, куда я уже сказал. То есть западнее Харьков. Да-да, тогда, да, тогда логика, конечно. А вот эти э, лепцовские движения сейчас, ну это только для того, чтобы э, выйти на высоты и э, с помощью артиллерии там кошмарить салтов в Роман Григорович, я уточню, якщо ви кажете про захід саме з Охтирки, мається на увазі, то це таке виходить як на півкільця. А якщо стратегічна мета так для росіян, саме Харків, але мається на увазі, що ті сили та засоби, які там є, тобто їм достатньо для того, щоб взяти. Я уточню це важливе питання для Харківські Ні, ні зараз, Да, я розумію, зараз час ні, сі 1150, вони розтягнуті, Я спеціально сказав ні розтягнуті дітей от сіма. ну, по трем российским областям разбросаны до линии границы, линии фронта. То есть это Брянская, Курская и Белгородская область. Это если они соберут в каком-то месте 1150, либо всех их соберут, ну вряд ли. Они же не снимут грубо с на, допустим, направление. Либо туда подтянут дополнительные войска. То есть на данный момент, вот на сейчас, такой опасности нет. Это логика развития процесса. Но перебросить, дело в том, что у них хорошие ракадные дороги, там уже есть и железные в том числе. Потому им перебросить, допустим, сотню тысяч, ну, это надо, ну, пару недель, может, полторы-две недели, э и перебросить, допустим, двинуться. Они что сейчас будут делать? Они сейчас на всей линии, откуда начнется летняя военная кампания? Россияне по всей линии фронта начнут давить. А там, где продавится, вот будут давить на Ахтырку, будут, допустим, давить северо-западнее Харькова. Будут давить там, в сторону Лимана, на, на Покровском направлении, основное Запорожское направление. Не исключая возможности, попытаются перебраться на правый берег Днепра в районе Херсонской области. Там есть несколько узких мест, ну, понятно, не в районе Олешек, там, конечно, уже там под, под километр, примерно, с двух рек. А где-то в другом месте, где узкий Днепр, вот посмотрите по карте, где узкий Днепр сейчас, там есть места где-то в районе 200-300 метров. Вот там они будут долбиться на правый берег. Там могут собрать достаточное количество сил, средств и попытаться на правый берег заскочить для того, чтобы ну, начать кошмарить нас на правом берегу, чтобы мы туда, это называется, для растяжки фронта, для того, чтобы мы резервы перебросили. И куда-то в другом месте, допустим, где-то продавилось. Так вот там, куда продавится, они сначала даванут везде. А там, где продавится, вот тогда туда перебросятся дополнительные силы и средства, резервы уже оперативного уровня для прорыва как такового. Или, или, уже в образовавшийся прорыв, чтобы можно было выйти на оперативный прорыв. Потому общее давление будет на, на, в начале, по крайней мере, этой кампании. Основное направление, ну, исходя из задач чисто логических, опять же, это не инсайт из Путина чисто логика у них основная проблема это не Харьков это не Сумы и даже не Херсон основная проблема это у них сухопутный коридор толщина сухопутного коридора или глубина для понимания так вот глубина 80 километров это недостаточно для его оборота ну грубо Запорожский фронт который он сейчас проходит там где-то больше 100 километров по ширине там даже до 200 если там от Запорожья до Донецка смотреть так вот вот эти там больше 200 километров по ширине, глубина 80 километров, прижатые Казовскому морю, тоже миллиарды раз об этом говорили, это недостаточная глубина. Россияне прекрасно понимают, им надо захватить всю Запорожскую область, частью может быть юга Днепропетровской области. То есть для того, чтобы обезопасить этот сухопутный коридор, чтобы глубина была как минимум больше 120 километров, 120-150 километров. Это грубо. В два раза надо ширину, глубину фронта увеличить, для того, чтобы обезопасить его полностью от военных механизмов его возврата. Сейчас это ущербная для россиян проблема, потому основное это будет все-таки Запорожье. Но параллельно с этим будет по всей линии фронта попытка давления. Потому для нас очень важно, Никаких наступательных операций не планировать, потому что это опять можем вытащить в наступательную операцию силы средства дополнительные, это я имею в виду наземные наступатели вытащить с других участков фронта там, где порвется, как это было вот на, Курс, на Курском направлении, когда вроде бы как нужная операция, только не, не на Курсе надо было бежать, когда там надо по-другому было разворачивать вопросы. Но, тем не менее, оголили практически Восточный фронт и отдали россиянам часть Донбасса. Вот просто подарили, называется. Это хорошо перехватили пацаны там в районе Покровска, удержали Кураховское, направление, до сих пор под Богатырем, тут же Наев, там сейчас Работать. и остановили, а так бы они на, на, на уже были в Днепропетровской области россии. То есть проблема есть, это проблема в планировании, проблема в постановке задачи для нас. Еще раз повторюсь, нам в этом году никаких наступательных наземных операций планировать категорически нельзя только наступательные операции дальними средствами поражения. Вот как хорошо себя показали в Крыму. Вот такие наступательные операции Крым можно зачищать хоть каждый день.